Алексеевич, хочется еще раз дороги вернуть. Там, когда присутствовал Америка у нас, я задавал вопрос, как будто оно для государства, для всего, как будто небольшой объем, 120 тысяч. Ну, нас там ремонтировали от сельского совета до Новобуга дорогу, там ямочный ремонт, за который там мне предложили, чтобы я купил щебень, вот, который я купил, І вот. они битумом поливали щебень, никакого не было коток, битум с ведром и все. За это 120 тысяч. Вот. Но э, дорогу там э, ну, приблизительно где-то пошло, если так даже по расчетам, по тем всем, где-то тысяч, может 30 всего вместе месяц зарплаты со всеми остальными делами. 120 тысяч легло на ту дорогу. В то время, когда нигде нету дорог, продолжается воровство. Саме ті райду, облдор, і коли вже ми все реформуємо государство як вам, депутату, і міліцію, і прокуратуру, і закони, і так далі подобне. А коли вже реформування буде цих автодорів, і райдорів, і так далі подобно, коли буде, як в інших цивілізованих странах буде. фирма, которая там, допустим, борется и конкуренции выигрывает, там, допустим, за вот это все, которая не будет воровать, которая будет знать цену деньгам и так дальше. Я за реформирование. Я вам также сказал, что я пойду сверху вниз, сначала получить деньги в бюджете потом получить эти деньги в Николаевской области, доверить эти деньги нормальным людям. Я вам сказал, что я готов подписывать каждые платежки, готов участвовать в каждом платеже. И также предлагаю вам выбрать инициативную группу по контролю за этими деньгами. Я готов публиковать, освещать в газетах любой платеж. Если будет какое-то другое предложение более выгодное, я, я только скажу спасибо, потому что моя задача будет сделать так, чтобы показать всей Украине, сколько стоит километр дороги на самом деле. Хорошо. Ну государстве нет понятия, что народный есть, депутат подписывает платеж. Я хочу просто завести. На политическом. Когда мы по этой дороге даже мы выбрали инициативную группу. Вот я был там и. Э, Лати и Александр, как бы мы должны были просмотреть эти акты выполненных работ. Нам глава областной державной администрации пообещал, что будем, мы обязательно их просмотрим. На сегодняшний день нет акта выполненных работ даже тех 120 тысяч. Поэтому Кому я говорю, начинать нужно с руководства. Миллиона. Если ты получаешь деньги, если ты получаешь доверие, это тоже немаловажно. Почему? Потому что э, те люди, которые действительно хотят что-то изменить в Киеве, они боятся тоже передать деньги на места, где опять их могут обвинить в воровстве. Поэтому должна быть перезагрузка сверху донизу. Да? И поэтому я уверен, что при политическом поддержке можно ставить подписи и нужно ставить подписи и брать не только вот, ответственность. Э, ну, как исполнительная власть, но также брать и политическую, и можно это решить вопрос. Поэтому я за изменения, нравится, не нравится мне Блашенко. Я свою точку зрения высказывал. Я сейчас считаю, что просто для того, чтобы возобновить это доверие и перезагрузить, то нужно поменять. Я свои предложения внес в тех людях, в которых я уверен. И последнее, мы настаиваем, ввиду того, что мы здесь стоим, и мы тут раньше никто не знал, что такое санавиация. На сегодняшний день, кто обращается и с тяжелыми последствиями в больнице, все на сегодняшний день на слуху санавиация, но она ни разу не была. И люди тут помирают на основном будет только из-за того, что нету дорог. Вот. И мы настаиваем, чтобы отсюда на Николаев начиналось, допустим, если будет деньги, отсюда на Николаев. А кому надо там казанки или в баштанки, Пускай они выходят и добиваются за свои права. Если эти будет 52 миллиона, мы, конечно, как будто бы верим, на самом деле, что не будет. Нам бы хотелось бы верить. Но не в том дело, что именно с нас, но самые хужие участки дороги, ну вот реально вы ехали, но их просто нету. Там нет дороги, она вкрытая человеческими слезами и матюками. Вот это вся дорога. Ну, вам не надо объяснять про эту дорогу, я езжу по этой дороге. Да, я также езжу и вижу, поэтому вы если... Кто-то думает, что я получаю от этого -то удовольствие, тот ошибаюсь. Ну, вы считаете, что мы больше пользы сделаем, когда будем здесь стоять, или Я вам предложил людей? решение. А, сейчас ну, мы нам, ли надо, что нам надо посовещаться. Пожалуйста, что, смотрите. Скажите, что будет, если вы ну, не да, будете никакого решения в пятницу. Вот сегодня мы разъедаемся, а в пятницу да, нема. Будет что? Дальше что? Дожди я, принципе, и все. Да. Вижу, что должно быть решение. Я вам сказал, какое может быть решение. На следующий недели что я должен получить подтверждение что эти деньги должны быть выделены это крайний срок я ставлю неделю да поэтому если не будет а, принято какие-то кардинальные решения у меня не будет подтверждения что эти деньги нам не будет выделены то я готов приехать и вместе с вами здесь стоять и требовать Потому что другого деньгами, пути я не вижу. С деньгами как бы понятно, и а, здесь, а с кадрами? И здесь я также вам хочу сказать, что я поддержу президента. Почему? Потому что он пообещал, я честно отработал, но не работает сама структура. И после того, как мы обратим внимание, должны последовать определенные выводы, кадровые выводы. По кадрам я вам сказал, что мое требование сместить... Я в своей кандидатуре подал. Свою оценку губернатору я также высказал. Не, ну высказал. Мы как катализатор здесь должны помочь кадровому ресурсу. Я решением. не могу принимать кадровые решения. Это Безусловно. не мои полномочия. Я пытаюсь работать, работаю по закону. Я не хочу нарушать. Я не хочу заниматься дрязгами. Я не хочу заниматься куларщинами. Понимаете, очень много депутатов сегодня, э, людей, которые занимаются лишь тем, что ставят только своих приближенных людей, расставляют своих кадры. И все. Ну, значит, ответ Ответ простой. Значит, мы расходимся тогда, когда лежат заявления по собственному желанию на столе. Но другого пути нет. И тогда, как бы вы тут как бы не причем, и понятно, что вы не можете настаивать. Вот заявление по собственному желанию конкретно отмечено. Я прошу э, неделю времени. Это не так-то много. Я, по, если у меня не удастся, у меня также будет, Стас, раз, вместе у меня также будет разочарование от от отношения к Николаевской будет, области. Поэтому я вам гарантирую, что если не будет сделано. Я также приду и буду заниматься требованиями. Если власть по-другому не слышит, то я, я соглашусь, что это единственный путь. Андрей она уже нас не слышит. И уже дальше с этими людьми работать нельзя. Их надо выгонять. Давайте назовем это последнее предупреждение. Следуйте за новыми работами в Ютубе, подписывайтесь на наш канал, натискайте на великий пайл под видео. Для вас Юрий Черемис, Тутинфо.